Здравствуйте, мои хорошие, мои любимые. Тере-тере, мукалет муармсат. Сегодня мы были на приеме. Да. Нет, не у королевы английской. И нет, не у врача. Муж сегодня звонил и записывался в салон, чтобы упросить магазин, салон, где продаются камины, посмотреть, зайти хоть издалека на камин. А в чем дело? Тот, кто смотрит меня давно, знает, что у нас есть дача. А сейчас весна, уже все начинает почки распускаться, а у меня начинают распускаться мысли, чувства насчет того, что туда как-то, надо думать в ту сторону, в сторону дачи. Кто смотрит нас, знает, чем закончилась наша осень на даче, тем, что мы все сломали. Печку, камин, это я рассказываю тем, кто не смотрел, не знает, новенький. Кстати, вам всем привет, мы из Эстонии, меня зовут Яна, кто не знает, или кто забыл, может, с утра. Вот. И, в общем, мы оставили эту дачу без камина, без печки, у нас там готовый пол, капитальный, кто не смотрел, смотрите все наши дачные влоги, вот. И теперь нужен камин, хотя бы посмотреть, потому что вещь очень дорогая. И так по картинке в интернете, знаете, так, как-то, знаете, не очень. Мне надо весь пощупать. Я вот этот интернет ваш, все эти покупки по интернету мне совершенно не нравятся. Мне надо пощупать, посмотреть, обойти, подсокать языком. Потом уйти, долго думать, и так далее. Сами знаете, у каждого свои тараканы, у меня свои. И муж звонил, значит, в этот салон, название я вам не скажу, потому что вдруг их... Ай-яй-яй, скажут, что они нас пустили. В общем, они не хотели нас пускать даже вдвоем, что мы доказывали, что мы супруги, как бы. Вот. Консультант сказал, что никаких консультаций не дает, потому что это тоже контакт, что он будет стоять далеко, в маске, мы там зайдем тоже, буквально на минуточку, тоже все в маске, обработанные руки, все. В общем, нас пустили ненадолго, и вот я его пощупала и ушла думать, потому что так сразу, знаете, как-то. В общем, и что нам там показали, и что мы там насмотрели. В общем, вот посмотрите. Esiklaas tõstetakse, aga kõikidel jah, sellistel üles tõstetud tõuseb terve uks üles. terve hetk. Aga ma mõtlesin, aga on olemas mingi kallim variant, mingi 2900, see on, mis vabade on nendel ja see seeriumad sama, aga mis... Seal on see klaas on kallim, on see, kus see klaas on ühes tükis painutatud, nurgad ka. Siin on nagu kleebitud kolmest osast klaas. Selge, siin on nagu, aga ülejäänud sama kõik. Nad on ikkagi kõik korraga tõstetakse. Siis jah. Öelge, kas võib sellega niimoodi teha, et ta on lihtsalt kamin, mitte nagu soojendaks? Kamin on, ta ongi kamin. Vot, ja ta peab nagu soojendama. Nii palju, kui te sooja tuld alla panete või kuid, nii palju te sooja saate. Ja ma saan aru, kas ta puhuriga nagu tuppa viib seda soojust. Aga kui ma tahan lihtsalt, see on kamin, et ta kuidagi siin midagi kinni... Klaasi pinnast ja see korpuse kest annab ikka sooja. Kui te tahate ta juhtida kuskile kaugemale, siis tuleb pööningule mingi ventilaator. Ja ma saan aru. Kui näiteks suvel näiteks 20 kraadi, 25 õuel nagu ei ole vaja meil nagu tuba soojendada, aga lihtsalt tahame. Всякие уголки, все здесь, эти вот воздуховоды, все есть. Пустили нас сюда. Вот и смотрим. Meil on... Вот здесь всякие такие разные другие камины. Мне вот очень нравятся вот такие аквариумы, они настолько современные, классные. Поднимается. Все сразу, стекла сразу, как бы одновременно. Современно очень. Ну и вокруг там какой-то интересный дизайн. Камень. Это смотри, вот вариант. Что за вариант? Почему он такой? Что это такое? Он маленький. Киловатт.
Ну, то же самое все. Почему? Ну, потому что он меньше. Он уже. У него короткое стекло. А у того длинное. Тут огромный. С трех сторон. видишь? Ну, этот с 3 сторон. Трехсторонний. aga ma täna saatan. Sellest tüüpist klaasi mudel. Sama asi, lihtsalt see klaas ühest tüüpist välja. Он тоже угловой. Aga vot sama nagu akvaariumi kandmine ka oma tootmisel. Вот еще один. И тоже. Нет, он здесь отделом как бы. Тоже красиво. Это вообще гигантский. Neli tuhat korda Дефро. Здесь всякие материалы отделочные тоже. Блестючие. Это он просто полностью вот такой вот черный придешь, поставишь и все. Мы 7 зато кило. Ну, это слабо. 7 это слабо. Ну, в общем, вот такая картина. Теперь я вся в раздумьях. На обратном пути заскочила я к маме. Немножко мы так с ней, ну, быстро-быстро что-то обговорили. Вот. И рядом с ней был магазин. Ну, я так тоже, знаете, раз Яна выехала, значит, надо в магазин заехать тоже. Сейчас коротенький обзор. Ну, мы особо много не покупали. Начинаю задумываться о даче. Первым делом, что я зашла в магазин? Семечки для птиц, правильно, да, как же их там, я же не поеду в гости с пустыми руками. Ну, в общем, семечки для птиц сразу купила, ну, сейчас все покажу. И спешу, потому что сегодня еще в школе собрание. Муж сполошился, говорит, да, куда, когда ехать, во сколько? Ничего не ехать, все в зуме. Так что сегодня у нас еще в зуме родительское собрание. Так что сейчас быстренько обзор и на собрание. Нельзя ж прогулять. Так, ну, в общем, здесь не очень ничего. Почему я поехала в Гросса? Не я поехала, а муж надоумил. Говорит, раз едем к маме, рядом Гросса, а там дешевое мясо. Давай заедем. Ну, вот мы и заехали. Давайте тогда я сразу с мяса и начну. Мясо там действительно очень дешевое. Сегодня, например, этот самый фарш, не куриный, как его, из свинины. Свиной фарш, килограмм был 2 евро 98 центов. Килограмм фарша даже нет 3 евро. Но, к сожалению, там был последний килограмм. Я его забрала, и все. 3 евро килограмм фарша. Слушайте, я бы набрала и больше. Потом взяла косточки на суп. Но там такие косточки, что там одно мясо. Стоит 4 евро 48 центов за килограмм. Все целые в евро. Кто хочет в рублях, переводите, пожалуйста, по курсу. И на 4 евро 53 цента я вот набрала здесь... Кастрюля, значит, кастрюля супа будет у меня. Даже знаю какой. И набрала для жарки 4 евро килограмм, 4 евро 48 центов. Прям открою. Ради вас ничего не жалко. Вот такая вот свинина. Это я на жарку набрала. Жарить там, я не знаю, гуляш или что. Или просто так. В общем, хорошее тоже мясо. И на 11 евро у меня здесь... 2,5 килограмма. Сейчас пойду руки мыть теперь. Ну вот, налапалась. Ну, такое постное, хорошее мясо. Набрала, в общем. Пошла руки мыть. Мою. А то скажете опять, что кота гладила, потом продукты трогала. Там шерстка, все, нету, чисто, все стерильно. С мясом разобрались. Картошка. Моя любимая картошка, которую можно, как говорится, голую есть. Пакет евро 60. И здесь 2,5 килограмма. Я вам ее 125 раз показывала. Но отличная картошка. Просто отличная. Продолжаю пить воду. 19 центов бутылка. Бутылки не выкидываю, как обещала. У меня же целая сетка. Будем с вами учиться их сдавать и экономить.
Сахар вроде дома кончился, но я смотрю, чтобы был килограмм-два всегда про запас. И вот взяла 2 килограмма. Сахар у нас стоит в Эстонии 53 цента. Взяла эти вот свиные ребра. Сказала, что только что вам, что знаю, какой суп. Будут свежие щи. Взяла раннюю капусту. Стоит вот эта капуста 53 цента. В этом чеке за килограмм ничего не пишут, взвешивают в Гроссе в самой кассе. Но вот такая она достаточно не маленькая, 53 цента, и будут у нас с вами свежие щи. Ну и то, что я говорила, с этого надо было начинать. 2 евро 28 центов стоят 2 килограмма этих päevalille, семечек подсолнуха для садовых и лесных птиц. Ах, вон здесь же все по-русски. А я тут перевожу, страдаю, стараюсь. Для дятла, для воробья-снегиря, зеленушка, эти синички. Такой плотный пластикат. В общем, я поеду, если поеду когда, то поеду уже не с пустыми руками. Вот у нас эти семечки 2-килограммовые уже есть. Будем их угощать. Когда я хожу в Гроссе, первым делом я иду в отдел к блинам и знаю, что все, что там есть на полке, мне надо забрать. Кристина ждет блинов, это все. С этой, как его, с фаршем. Что-то у меня со словами. Еще собрания не было, я уже со словами путаюсь. Евро 76, вот таких. Здесь по 2 блина в коробке. Евро 76. Этот евро тоже 76. И с ветчиной и с сыром евро 90. И еще одно. Это все, что было просто в магазине. Евро 83. То есть они по весу вот такие толстенькие. Много завтраков. Будет у нас тихо. Тихо будет. Кристина будет довольно урчать, как маркиз. Вышли новые блинчики от фирмы Мамма с соленой карамелью. Я вот взяла таких 2 пачки Кристине на пробу. Евро 74 они стоят. Ну, вот 1 пачка. Банановый рулет. Ну, учится она очень хорошо, поэтому заслужила. Заслужила. Помогала по дому. Заслужила. 380 грамм рулет банановый, с банановой начинкой, евро 89. Это вот сам Гроссе, как бы вот эти погарит они там делают сами. И это расфасовывают, это их тоже их кухня, а это уже нет, блины. 2 евро 18 центов взяла пачку таких биффит. Биффит, ну это котлеты плоские с сыром. Их так тоже разогрела, и так ничего, нормально. 2 евро 18 центов. Соки за 58 центов литр яблочного. Тут пару литров взяла. Муж взял за 49 центов томатный. Карамель, кисель еще взяли тоже. Куда же без карамеля, киселя. Евро 48. Отличный карамельный кисель. Здесь литр в упаковке. Бананы вообще 88 центов за килограмм были. Дешевые. 74 цента нарезанный белый такой хлеб, булка, не знаю, как хотите называйте, ну, для тостера. 74 цента, он такой большой, здесь 500 грамм. И даже вилю 19 этих вот, как это, ломтиков. Считать будем, проверять. 2 евро 38 центов вареники казанские с творогом. 500 грамм. Это для Кристины. Молоко в Гроссе 35 центов. И тоже, видимо, их разлив. Видите? Гроссовского разлива. 35 центов литр. Жирность всегда 2,5%. 62 цента хлеб рефи нарезанный. 100 раз тоже вам его показывала. 600 грамм. А сколько здесь ломтиков не написано? По 76-77 центов. Это Кристина на десерт. И карумс с тирамису. Здесь карамель. И крем-брюле. Творожные кремы такие. Это десерт, а творожный крем тот. В общем и целом все. Ну, это так, небольшой забег. Главное, вот мясо дешевое. Теперь озвучиваю чек в конце по традиции.
Ну и чек сегодня 51 евро. Стоило все, что я вам сейчас показала. Так, это, что это у нас здесь? Это у нас так уроки тут проходят в зуме. Это что? Вот это у нас урок в зуме, урок литературы. Вот оно здесь что. Я думала, здесь идет литература, а у нас здесь спят. А теперь скорее в зум на собрание. Знаете, волнуюсь. Раньше, когда была ребенком, волновалась, когда мама ходила на собрание. Пока она была на собрании, я мыла весь пол. Я помню, она приходила и почти плыла по коридору. Потому что, чтобы мама увидела, что я помыла, это же должно быть видно. А как видно? Это чтобы было мокро. Поэтому у меня почти все плавало. Пока я ее ждала до собрания, я помню, я много раз перемывала, чтобы она пришла и видела, что это все ж мокро. Ну, а вы, голубчики, что здесь? Что сидим? Кого ждем? Чем вы тут занимаетесь? Дружите, да? Сидят. О чем шепчетесь? Мальчишки? Натворили, что ли, что-то? Не иначе, как натворили что-то. Сидят голубчики. Сидят голубчики, чего-то выдумывают, шепчутся. Собрание закончилось, слава богу. Фух. Все-таки хорошо, когда ты лучше родитель. Бедные дети. Когда родители идут на собрание, дети все замирают. Несчастные дети. Когда я была маленькая, я думала, что вот у меня такого не будет. Вот никогда я буду такая вся добрая, вся такая прямо вот, чтобы ребенок не боялся ничего. Сейчас. Ах, все повторилось. Строгая я, строгая. Ну а что, в общем, учителя, конечно, ничего не знают. Выпустят нас, не выпустят нас. У нас начинаются каникулы недельные. Правительство будет решать, выпускать нас или не выпускать. До 25 апреля ничего не меняется, а потом они боятся, что если открыть сразу все школы во всех районах, то начнется сразу вот это рост заболеваемости. Ну, и, наверное, это правильно. Ну, правильно бояться, в смысле. Надо же бояться. Поэтому есть такие предположения, что после каникул, может быть, вернутся не во всех регионах, или как так, начальные классы. Ну, как бы, где можно уже выпустить. Вот. И, может быть, я так предполагаю, это чисто предположение, что никто ничего не знает. Потом, может быть, выпускные классы, знаете, 9, там, 12, может быть, им надо. А вот этот наш средний пласт, у меня такое впечатление, что нас в этом году не выпустят. Господи, боже мой, когда-нибудь это кончится или нет, я просто не знаю. Но вообще будем ждать, будем надеяться. Сейчас впереди каникулы скоро, и слава богу. И ну их. Вот так. Такие новости, в общем, ничего такого особенного не говорят, потому что никто ничего не знает. Все устали, учителя устали, родители устали. Но знаете, вот мы с классным руководителем поговорили, вот а кому как из детей. Вот Кристине хорошо, что она была дома. Как-то учителя с одной стороны, я рычу с другой стороны, чего-то научила побольше, мне кажется. Она стала, знаете, как сказать, уметь учиться. Вот это. Не то, что там чуть-чуть ей дроби объяснила. У меня с дробями, знаете, тоже не очень. Вот. К тому, что учиться, чтобы не было долгов, чтобы не было хвостов, чтобы вовремя сдавать задания. Как она хорошо шарит в этом компьютере лучше меня уже. Ну, хотя бы вот этому она научилась. Более собранности, ответственности, что надо выполнить, что надо сфотографировать, отправить. Ну, какие-то такие навыки, которые в обычной жизни, может быть, неизвестно, когда она до них дошла, а здесь как-то так. Не знаю, вы знаете, я стараюсь искать в любой ситуации что-то положительное, какие-то плюсы. Вот что Бог не делает, все к лучшему. Раз оно вот так плохо, значит, для чего это нужно? Может быть, ну не все так плохо, но вот есть какие-то плюсы. Не знаю, я лично, у меня только плюсы. Плюсы, везде плюсы, да. Кто там из вас говорил, что у меня
что-то про тесты, да, с коронавирусом. Я вас умоляю, мне не тесты надо, мне уже давно тосты надо. Тосты это не те, которые булочки жареные. Нет, я не про те. Ну, в общем, будем надеяться. Сейчас будем готовиться к тому, что скоро каникулы. Ну, морально настраиваться, что ничего не надо будет делать. Вот на днях не будет снова учебного дня. Помните, у нас с вами недавно был проектный день, день космонавтики. Вот. А сейчас перед каникулами опять такой день, когда не надо учиться, опять будет проектный день. Сказали, что будет весело. И домашнее задание уже дали сейчас, задание на этот проектный день, что нужно прислать фотографии учителю, признаки весны. Вот, признаки весны. Ну, мы с вами гуляем много, признаков у нас всяких тоже много. Поэтому сейчас учительница с удовольствием Кристина отберет и пошлет вот эти фотографии. Так, в общем, все. А что там будет в сам проектный день, это я расскажу позже, если там будет что-нибудь такое уж. А сейчас прощаюсь с вами. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал. Ставьте лайки. Делайте репосты. Вообще что-нибудь делайте. Я желаю вам здоровья. Берегите себя ради Бога. Берегите себя, своих близких. Скоро все зацветет. У кого-то уже зацвело. У кого-то и не вяло. Скоро совсем лето. Скоро тепло. Будем побольше находиться на улице. Побольше находиться на природе. Дышать, свобода, гулять. И я начинаю задумываться о даче. Ну, только задумываться пока. Как бы, что бы туда бы, наверное, надо бы, вот это все. В общем, мысли начинают крутиться уже в сторону Чудского, вами и мной любимого, в сторону леса, соснового бора. А работа у нас там с вами, Так что всем до завтра и пока-пока. Настроение вам всем и солнышко в душе, конечно.